이스라엘 역사를 놓고 보면 또 대학살을 시대마다 많이 당했습니다. И если посмотреть в историю Израиля, то она очень много проходила через 그리고 бедствия. 최근에는 지금 뭐 또 전쟁을 또 하고 있습니다. И недавно тоже они сейчас у них там происходит 왜 война. 이스라엘은 이런 재앙들을 계속 받을까요? И почему же Израиль он всегда получает бедствия? 세 가지를 잃어버렸기 때문에 그렇습니다. Потому что они утеряли три вещи. 하나는 복음을 잃어버렸어요. Первое, они утеряли Евангелие. 복음을 받았는데 잃어버린 거예요. Они получили Евангелие, но они его утеряли. 창세기 3장 1절에 여자의 후손이 와서 뱀의 머리를 짓밟을 것이라는 말씀을 받았어요. И они получили то слово Бытие 3.1, что придет потомок женщины и сокрушит сатану. 출애굽기 3장 18절에 희생 제사의 비밀을 받았습니다. И также Исход 3.18 они получили тайну жертвоприношения. 이사야 7장 14절에 하나님 만나는 임마누엘의 비밀에 관해서 받았어요. И от Исаия 7.14 они получили ту тайну героя Иммануила. 마태복음 16장 16절에 그 그리스도가 예수라는 비밀을 그들은 받았습니다. И также от Матфея 16.16 они получили тайну, что Иисус является 그런데 Христом. 그것을 버렸습니다. Но они бросили, 이것을 잃어버렸어요. они утеряли. 두 번째는 전도를 잃어버렸어요. И во-вторых, они утеряли проповедование. 선교를 잃어버렸어요. Они также утеряли миссионерство. 이스라엘 백성이 오랫동안 그들을 붙잡고 있는 것이 선민 사상이에요. И израильский народ, он был захвачен элитизмом. 자, 우리 민족이면 충분하다는 거예요. Они говорили, что достаточно и нашего 뭐 народа. 선교를 하기 충분하다가 아니라 우리 민족만 복 받으면 된다. Они сказали, что миссионерство не важно, важно, чтобы мы только получили. 우리 민족만 잘 되면 된다. И они говорили, что мы должны только хорошо выходить. 그 뿌리는 창세기 3장입니다. И корень этого это Бытие 3 глава. Это центр меня. 창세기 6장의 물질 중심. И также центр материального, который говорится в Бытие 6 главе. 창세기 11장의 성공 중심. И также Бытие 11 глава это центр успеха. 아브라함에게 주셨던 그 축복이죠. 너로 인하여 모든 족속이 복을 받을 것이다. 이거를 잃어버린 거예요. И они также утеряли то благословение, которое Бог дал Аврааму, что через него произойдут многие 세 народы. 번째는 후대를 잃어버렸어요. И в-третьих, они утеряли потомков. 신명기 6장 4절로 9절에 보면은 후대들에게 말씀을 각인시켜 주라 그랬거든요. И от Второзакония 6 глава 4 по 9 стих говорится, чтобы мы всегда давали нашим поколениям слово. 여호수아 4장 6절로 7절에 보면은 요단의 그 비밀을 기념비로 세워서 후대에게 알려주라 그랬어요. И также Иисус Навин 4, 6, 7 говорится, чтобы мы построили памятник, монумент ради нашего поколения. 후대들에게 구원의 비밀을 알리지 못했어요. И они не смогли дать тайну потомкам. 시대 재앙이 왜 오는지를 설명해 주지 못했어요. И также они не смогли объяснить, почему же приходят эпохальные бедствия. 우리가 사는 이유, 사명을 말해 주지 못했어요. И также они не смогли объяснить о предназначении, почему они должны жить. 이것이 이스라엘이 계속 고통을 당하는 원인입니다. И это была причина, почему израильский народ должен был всегда находиться в таких страданиях. 자, 오늘 본문은 예수님께서 아주 중요한 비유를 얘기한 겁니다. И сегодня в кафедре в слове Иисус приводит очень важную притчу. 오늘 내용은 이겁니다. 하나님의 뜻을 거부한 유대인들에 대한 경고의 말씀. И сегодня содержание слова это то, что как иудеи они не приняли слово. 어떤 농부가 큰 포도밭을 구입하고 거기에 일할 수 있는 일꾼들을 고용했다는 И 겁니다. говорится, что какой-то виноградник, он взял землю и там построил виноградник и также нанял работников туда. 그러니까 추수할 때가 돼가지고 이제 열매를 얻기 위해서 이제 거기에 일꾼을 그들에게 보냈어요. И когда начался сбор урожая, он отправил туда своих работников. 심부름할 종들을 보낸 거죠. И он отправил тех рабов, которые там должны были работать. 그랬더니 종들이 올 때마다 그 사람들을 핍박하고 죽여버렸다는 거예요. И говорится, что каждый раз эти работники они убивали. 그 나중에 주인이 생각하니까 이게 너무 화가 나는 거죠. 그래서 할 수 없이 마지막에는 아들을 보냈어요. 네가 가서 품삯을 받아오라. 그리고 보낸 거죠. И в конце концов этот хозяин разозлился, что они не выполняют нормальную работу, и он отправил своего сына туда. 근데 이 농부들이 아들이 와? 그럼 이 아들을 이제 이 집은 죽여버려야지. 그리고 그 아들을 죽여버렸다는 거예요. И говорится, что эти работники также сказали, давайте тогда мы и сына его убьем, и убили даже сына 그래서 его. 이 농장 주인 이 농부가 화가 나서 그 종들을 다 진멸해버리고 새로운 일꾼을 갖다가 거기다가 맡겨야 되겠다고 했다 이런 얘기입니다. И здесь говорится о том, что хозяин разозлился и выгнал всех работников и нанял новых работников. 사실 이거는요 유대인을 향한 경고입니다. И это было предупреждением в сторону иудеев. 이제 그 농장 주인은 하나님이에요. И земледелец это по притче это Бог. 이제 하나님이 유대인을 선택해서
하나님의 일을 맡겼다는 거예요. Говорится, что Бог избрал иудеев и приручил 그리고 дело. 선지자들을 보낸 거예요. 종들을 보내서 너희들이 해야 될 일, 하나님이 원하는 것을 전달하러 갔다는 거예요. И говорится, что он направил сюда своих работников ради того, чтобы выполнять Божью работу. 그랬더니 유대인들이요, 선지자가 올 때마다 다 죽여버렸다는 거예요. Но говорится, что иудеи, каждый раз, когда пророки приходили к ним, они убивали их. 여러분, 이사야는 톱으로 잘라 죽였어요. И говорится, что они резали. 세례 요한은 목을 잘라 죽였어요. И даже Иоанну Крестителю отрезали 야고보는 голову. 감옥에 넣어서 죽여버렸어요. А Якова убили, закрыв его в темнице. 이렇게 다 죽여버렸다는 거예요. Говорится, что они всех так убили. 그래서 나중에는 안 되겠다 싶어서 하나님의 독생자인 예수 그리스도가 직접 갔다는 거예요. И говорится, что в конце концов ничего не вышло, поэтому Бог отправил своего единородного живого 그때 сына. 이번에는 십자가에서 매달려 죽여버렸다는 И 거예요. на этот раз иудеи распяли Христа на кресте. 이게 유대인이 한 짓이라는 거예요. И это говорится, что это те злые дела, которые делали иудеи. 요 말씀을요, 나중에 스데반도 요 얘기를 했습니다. 이- 유대인들한테. И Стефан тоже одинаковое слово говорил 그랬더니 иудеям. 유대인들이 열이 받아가지고 스데반을 돌로 때려 죽여버렸어요. И также иудеи разозлились, и они избили его камнем и убили. 이렇게 유대인들이 악한 짓을 했다 이거예요. И говорится, что иудеи, они делали такие злые дела. 그래서 할 수 없이 하나님은 다른 이방인을 들어서 하나님의 일을 하도록 맡길 수밖에 없었다 이런 얘기입니다. И говорится, что у Бога не было выбора, так как использовать теперь странников ради своего 그래서 дела. 로마서 11장 20절에서 바울은 이렇게 표현합니다. И поэтому от Римлянам 11:20 Павел говорит так. 너희가 믿지 아니함으로 꺾어버렸고 저희가 믿음으로 섰느니라 이렇게. Говорится, хорошо, они отломились неверием, а ты держишься верою, не гордись, но бойся. 이제 원래 참 감람나무가 있었는데 열매를 맺지 않고 있으니까 그거 잘라버렸고 거기다 돌감나무 이방인을 갖다가 접붙여서 열매를 맺기를 원했다 이런 얘기입니다. И говорится, что Бог желал, чтобы из одного дерева не произошли, не вышли плоды, поэтому Бог поставил другое дерево. 이스라엘 백성들이 왜 이렇게 돼서 복음에 대해서 그들이 거부했을까 하는 거죠. И говорится, что почему же израильский народ, они не воспринимали Евангелие? 하나님의 뜻에 관심이 없었기 때문이죠. Потому что у них не было интереса к Божьему желанию. 자신들의 이익만 생각했기 때문에. Потому что они думали только о себе. 우리도요. 나의 이익만 생각하면 나도 모르게 하나님의 뜻을 막는 일을 하게 됩니다. И если мы тоже будем думать только о себе, то мы будем препятствовать Божьему 자, делу. 유대인은 어떤 민족이었죠? И каким же народом был? 원래 유대인은요. 세계 선교를 위하여 부름받았던 민족입니다. Иудеи — это тот народ, которые были призваны Богом ради миссионерства всего мира. 그래서 237 나라 살리는데 하나님이 그들을 부른 거예요. И поэтому ради спасения 237 стран Бог их избрал и призвал. 오늘 새벽에도 그 얘기 제가 드렸습니다만 왜 하나님은 특이하게 이스라엘을 선택했을까 하는 겁니다. И сегодня в 6 утра я тоже на проповеди говорил, почему же Бог избрал именно иудеев. 저는 이렇게 제가 이스라엘 역사를 좀 보면서 특징을 좀 찾아봤어요. И если посмотреть в историю израильского народа, то я немножко увидел особенное. 이스라엘 나라의 위치 자체가 그 세계 역사의 중앙에 있어요. И местоположение Израиля находится прямо в центре истории. 이스라엘을 중심으로 해서 서쪽은 유럽입니다. И центром Израиля, а в севере находится Европа. 이스라엘을 기준으로서 동쪽은 아시아예요. А на западе Израиля находится сразу Азия. 그래서 이스라엘 옆에 거기를 중앙아시아라고 하고 거기서 좀 나오면 동남아시아라고 하고 우리 쪽으로는 극동아시아라고 합니다. И после Израиля идет Центральная Азия, потом Западная Азия, потом идет и 그래서 두 문화가 충돌하고 왕래하는 그 중앙에 있는 것이 이스라엘이에요. И Израиль находится в том центре, где вся культура исходит. 그래서 그 중앙아시아가 그래서 세계 선교하는데 되게 중요해요. И поэтому Центральная Азия — это очень важное местоположение ради евангелизации всего мира. 세계 역사의 모든 소용돌이는 거기서 다 일어났어요. И потому что во всей истории все дела произошли именно там. 그 주변에 있는 나라들이야 뭐 아르메니아, 아제르바이잔, 그다음에 조지아, 그리고 좀 더 동쪽으로 가면 이제 그 카자흐스탄 이게 다 그쪽에 있습니다. И как Армения, или как Азербайджан, или как Казахстан, они все находятся в Центральной 거기서 Азии. 조금만 서쪽으로 가면은 그리스가 나오고 그리고 이탈리아 나오고 그러면서 이제 유럽이 시작이 되죠. А на севере потом уже начинается Италия, после этого уже Европа. 그래서 전 세계 복음화, 전 세계를 살리기에 가장 적합한 중앙에다가 하나님은
선교에 대한 미션을 주기로 했다라고 보는 게 맞습니다. И правильно то, что Бог именно избрал израильский народ, потому что это было центром той страны, откуда должно было бы выходить 그리고 миссионеры. 그 나라는요, 굉장히 이렇게 뭐 잘 살거나 큰 강대국이 전혀 아닙니다. И даже это не такая страна, где мощная. 뭐 다윗 왕 시대에 통일 왕국이라고 했지만 그 나라가 조그만 나라예요. И во время, когда правил Давид, говорили, что это империя, но это была очень маленькая страна. 이스라엘은요, 우리 남한의 3분의 1밖에 안 됩니다. И израильский народ, он очень маленький. 그러니까 다윗이 통일했다는 거지, 그걸 통일했다는 얘기예요, 그거를. А то, что Давид царствовал на той земле, говорится, что он на этой маленькой 이스라엘은 한 번도 земле был. 역사상 강대국이 된 적이 없습니다. 사실. И Израиль в истории человечества не был сильной страной. 이스라엘은 언제나 하나님의 은혜가 아니면 살 수 없는 민족이었어요. И каждый раз Израиль был той страной, где нужно было Божье благословение. 이스라엘 주변은 다 강대국이 포진하고 있었잖아요. Потому что рядом с Израилем находятся сильные 그래서 страны. 하나님은 그들에게 세계 선교를 주기에 딱 좋았어요. И поэтому Бог им дал тайну всемирной евангелизации 늘 мира. 하나님이 필요한 민족이니까요. Потому что этот народ был необходим. 그리고 Богу. 이스라엘은 전 세계로 잘 흩어졌어요. И израильский народ, они все по странам 옛날에 разошлись. 우리나라는요, 절대 안 흩어집니다. И наша страна, 반도 국가 특징이 절대 옆으로 안 나고 그냥 모여 살아요, 우리는. а наша страна такая культура, что они никуда не выходят, они вместе живут. 오늘날 좀 이렇게 전 세계가 이렇게 글로벌 되니까 움직이고 있지. 옛날에는 어디를 갑니까? 안 가죠. И по сей день сейчас как-то все становится глобальной страной, но раньше наш народ, они 근데 жили вместе. 이스라엘은 전 세계로 흩어질 수밖에 없는 상황이었어요. А у израильского народа не было выбора, так как разойтись. 그래서 하나님은 그들에게 세계 선교의 미션을 줬던 겁니다. И поэтому Бог им дал миссию в Северном. 그래서 창세기 12장 2절로 3절에 아브라함에게 이런 말씀을 하죠. И поэтому также Бог говорит Аврааму так, 땅의 모든 족속이 너로 말미암아 복을 얻을 것이다. что через тебя многие народы спасутся. 처음부터 이스라엘은 전 세계를 향한 선교의 목적을 가지고 부름받은 거예요. И с самого начала Израиль был призван ради того, чтобы она была целью ради спасения. 야곱에게 이름을 바꿔주죠. И даже поменяли Якову имя. 너는 경쟁하는 자가 아니고 네 형 발꿈치를 붙잡고 나오는 거 경쟁자가 아니고 이스라엘이 하라 이렇게 해서 이름을 바꿔줘요. И Бог поменял Якову имя, то, что ты не тот, который борешься со своими братьями, а ты назову тебя Израилем. 하나님과 겨루어 이겼다 이 말인데 그거는 하나님이 져줬다는 얘기인데 하나님의 일을 위하여 쓰임 받은 민족이다 이런 뜻입니다. Говорится, что народ, который получает использование ради Божьего дела. 그래서 신명기 33장 29절 이런 말씀이 하죠. И поэтому Второзаконие 33:29 говорится так. 이스라엘아 너는 행복자여라. То, что Израиль, ты очень счастливый народ. 여호와의 구원을 너같이 얻은 백성이 누구겠냐? Что нету другого народа, как ты получил спасение. 이스라엘은요 전 세계 복음을 위하여 전 세계 하나님의 뜻을 전할 민족으로 처음부터 선택받은 게 맞아요. И правильно то, что израильский народ, они получили с самого начала выбор. 그리고 이스라엘 민족의 두 번째 특징은 뭐냐? 축복은 뭐냐? 그 민족에게 그리스도를 보내주신 거예요. И второе благословение, то, что получили израильский народ, это то, что Бог отправил на то место Христа. 그래서 출애굽기 22장 18절에 말하기를 내 씨로 말미암아 천하 만민이 복을 받을 것이다. И даже исход 22:18 говорится, что через твое семя произойдут многие народы. 그 씨는 그리스도를 말하는 거예요. И про это семя говорится, что это Христос. 다윗, 그러니까 그 이스라엘의 씨 중에서 천하 만민이 복을 받을 메시아가 올 것이다. И говорится, что через семя Давидова придет Мессия. 뭐 성경에 보면요 에레미야서 23장 5절에도 이런 말씀이 있습니다. И даже Еремея 23:5 говорится так. 다윗에게 한 의로운 가지가 일어날 것이다 이런 얘기라. И говорится, у Давида произойдут такие дела. 이게 다윗의 자손 중에 메시아가 올 거란 얘기거든요. И говорится, среди потомков Давида придет Мессия. 이사야 9장 7절에도 이런 말씀이 있습니다. И даже от Исаия 9:7 говорится так. 다윗의 왕자에서 그의 나라를 군림할 정의롭고 공의로운 자가 올 것이다. И говорится, что на престол Давида и в царстве его придет Мессия. 이스라엘 백성의 축복받은 건 뭐죠? 그 민족을 통해 메시아가 온다니까요. И почему получили израильское благословение? Потому что говорили, что на том месте придет Мессия. 세계 복음을 선택받았죠. 또 메시아가 왔죠. 근데 이 모든 축복을 단번에 다 버려버린 거예요. Они были избраны Богом, и также Бог отправил туда Мессию, но они утеряли все это. 뭐냐면요. 잘못된 선민 사상에 빠져가지고. Почему? Потому что они впали в неправильный элитизм. 그래서 오늘 38절에 뭐라고 나오죠? И что сегодня в 38 стихе говорится? 그의 유산을 우리가 차지하자 이렇게 나오거든요. Говорится, давайте мы отберем
его. 이게 뭐냐? 하나님의 축복을 우리가 소유하자라는 거예요. И они говорили, эти работники, что давайте мы заберем Божье, 우리만 갖자 이거예요. что давайте только мы будем иметь. 선교에 대한 관심, 전도에 관심이 하나도 없는 거예요. И у них не было ни одного интереса в сторону проповедования, либо миссионерства. 여러분, 성도가 전도 선교에 관심 없으면 자신도 모르게 어려움에 계속 빠질 겁니다. И если у верующего нет интереса к проповедованию и миссионерству, то он сам, не осознавая, попадет в трудности. 그래서 결국은 그들은 하나님의 뜻을 완전히 반대하는 민족이 돼버린 И 거예요. в заключение они стали тем народом, которые не принимали Божье Слово. 그래서 요한복음 1장 11절에 뭐라고 얘기하고 있죠? И поэтому что говорится от Иоанна? 그리스도가 자기 땅에 왔어요. 그런데 그들은 그리스도를 영접하지 아니했다. 이렇게 나와요. И говорится, что от Иоанна 1:11, что пришел к своим, и свои его не приняли. 그 고린도전서 2장 8절에는 또 뭐라고 얘기하죠? А что также говорится 1 Коринфянам 2:7-8? 그 세대의 통치자 중에 그 누구도 알지 못하고 예수를 십자가에 못 박아 버렸다. 이렇게 나와요. Говорится, что никто не узнал тайну сокровенную, но они распяли его на кресте. 여러분 우리가 굉장한 축복을 받아놓고도요. 생각 하나 잘못 받으면 영적 문제 또 우리 잘못된 각인 생겨버리면요. 축복을 다 놓쳐버리는 거예요. И мы утеряем все благословения, которые нам Бог дал, если мы будем неправильно думать и размышлять. 그러니까 우리가 이걸 뭐라고 하냐면 부끄러운 구원이라고 얘기해요. Мы говорим, что это очень стыдное спасение. 구원은 받았지만 참 하나님 앞에 부끄럽게 살다 가거든요. И вроде получили спасение, но мы перед Богом живем, стыдясь. 바울은 이렇게 얘기합니다. 유대인들은 저주받은 건 아니라는 거예요. И Павел говорит, что юдеяне не получили наказание. 결국은 유대인은 하나님 언젠가는 그들을 쓰려고 할 것이다라는 거예요. И он говорил то, что в конце концов Бог когда-то будет их использовать. 그러나 지금은 아니다 이렇게 얘기하고 있는 Но 거예요. он сказал, что но сейчас не время. 오늘 우리가 자칫 잘못하면요. 구원을 받고는 엄청난 축복을 받았는데도 이 전도 선교라는 관점을 잃어버리면 그 축복을 다 상실하게 된다. И по сей день, даже если мы получили знамя Евангелия, получили спасение, но если у нас не будет интереса к проповеданию и миссионерству, то мы все это утеряем. 그래서 하나님은 누구를 선택하냐? 새 농부를 필요한다는 거예요. И кого же Бог обратно выбрал? Он говорится, что нового земледельца позвал. 41절에 이런 말씀을 합니다. И в 41 стихе говорится так. 열매를 바칠 만한 다른 농부를 내가 세울 것이다. Говорится, я поставлю того человека, нового земледельца, который будет хорошо следить. 43절에도 이렇게 얘기하거든요. И в 43 стихе. 그 나라의 열매를 맺을 백성을 내가 받을 것이다. И потом мы сказываем, что отнимется от вас Царствие Божье, и дано будет народу, приносящему плоды его. 근데 이 새로운 농부 이제 다시 유대인이 아닌 이방인들을 뭐라고 표현했죠? И новые земледельцы про странников, что он говорил? 42절에 이렇게 표현합니다. В 42 стихе говорит так. 건축자가 버린 돌 같은 존재들이었다라는. И говорится, строители, которые отвергли камень. 별로 쓸모없었던 돌처럼 보였을 것이다. И говорится, что как камни, которые не ради 근데 использования. 하나님은 그를 들어서 건물의 모퉁이 돌, 기초돌로 쓰실 것이다. Но Бог сказал, что Бог именно изберет этот камень и поставит. 원래 이 건축자의 버린 돌의 표현은 예수님을 상징으로 쓰는 표현입니다. И про этого камня говорится про Иисуса. 근데 이거는 이 본문에서는요. 이방인을 표현한데 이걸 또 쓰셔요. Но сегодня в кафедре в слове говорится, что и ради странников 이게 무슨 это слово 얘기냐? использовано. 불신자를 보면 버려진 것 같은데 하나님은 그를 다듬어 쓰신다는 거예요. И почему это говорится? Говорится, вроде бы Бог не использует неверующего человека, но он будет 우리는 어쩌면 использовать. 굉장히 부족한 자여 버려진 돌 같을 수 있습니다. И мы также можем быть как этот камень, который недостаточный. 그런데 하나님은 우리를 다듬어서 큰 건물의 모퉁이 돌로 기초돌로 쓰실 수 있는 줄로 믿습니다. Но я верю в то, что Бог нас украсит в красивый камень и будет нас использовать как головое угла. 그럼 어떻게 해야 되겠습니까? И как тогда будет? 열매를 바칠 만한 준비가 돼 있어야 돼요. И тогда будет приготовлено так, что смогут выходить плоды. 악한 농부는 어떤 농부죠? А какой же злой земледелец? 열매를 가로챈 거예요, 자기가. И земледелец, который все сам себе 선한 забирает. 농부는 어떤 농부입니까? А хороший земледелец, он какой? 하나님의 축복을 하나님께 돌리는 농부예요. И земледелец тот, который Божье благословение также отдает Богу. 우리가 신앙생활하면서 나의 이익을 챙기게 되면 그건 악한 농부가 돼버려요. И если мы будем вести верующий образ жизни и ради себя, то мы станем как злые 우리의 земледельцы. 삶의 이유와 목표가 하나님께 영광 돌리는 삶이 되어야 할 줄로 믿습니다. И я верю в то, что наша жизнь и цель нашей жизни то, что ради Божьей славы.
그래서 마태복음 9장 37도 38절에 이런 말씀이 И 있어요. поэтому от Матфея 9, 37, 38 говорится так. 추수할 것은 많으나 추수할 일꾼이 없다고 한탄하고 있어요. Говорится, есть много урожая, но мало людей, которые смогут собрать этот урожай. 추수하여 하나님께 영광 돌릴 자가 필요한 겁니다. И нужно, чтобы был такой человек, который собрал Божий урожай и воздал это 무슨 Богу. 추수입니까? И какой урожай? 영혼의 추수자가 필요한 거예요. Нужно, чтобы наивечный. 전도 선교의 언약을 가질 전도자가 필요한 때입니다. И нужен такой благовестник, который будет иметь за собой завет. 이스라엘의 가장 큰 한계는 뭐냐? 영혼 구원에 대한 관심이 없었다는 거예요. Самая плохая сторона израильского народа то, что они не имели интерес к спасению души. 이 땅의 답은 딱 하나입니다. И есть только на этой земле один ответ. 율법이나 종교로 되지 않아요. Это не получается ни способом законничества, ни способом 오직 религии. 복음이 증거되어야만 세상은 살아나거든요. И мир может оживиться только тогда, когда будет провозглашено только Евангелие. 그거를 전할 사람으로 하나님 우리를 택했다는 거예요. И говорится, что Бог нас избрал теми людьми, которые будут провозглашать это. 그래서 복음으로 구원받은 우리는 부름받는 순간부터 우리는 전도와 선교를 위한 하나님의 사명을 놓고 부름받았다는 걸 깨달으셔야 됩니다. И мы те люди, которые были призваны Богом, мы должны иметь за собой такой завет Евангелия, и только так мы можем понять, что Бог нас избрал. 사실 이방 선교는 하나님이 처음부터 예언된 사건이에요. Оживотворение странников, это было с самого начала Бог это предсказал. 창세기 12장 3절에도 분명히 말씀하고 있잖아요. И книга Бытия 12:3 он говорит так. 땅의 모든 족속이 너로 말미암아 복을 받을 것이다. То, что я благословляю благословляющих тебя и злословящих тебя. 출애굽기 22장 18절 내 씨로 말미암아 천하 만민이 복을 받을 것이다. И также исход 22:18 говорит, что через твое семя многие народы произойдут и получат благословение. 하박국서 2장 14절에 이런 말씀이 있습니다. И также есть в Библии такое писание. 온 세상이 여호와의 영광이 가득하기를 원한다. И Бог желает, чтобы весь мир наполнился только Божьей славою. 하나님은요 전 세계가 하나님의 자녀가 되고 하나님을 찬양하기를 원하는 줄로 믿습니다. Я верю в то, что Бог желает, чтобы весь мир только вознес Бога и прославлял 그래서 Бога. 237 세계 선교는 하나님의 절대 소원이에요. И Божье абсолютное желание, единственное то, чтобы оживотворить 237 стран. 그것을 내가 언약으로 잡는 순간 하나님은 우리를 최고의 축복자로 인도에 가실 줄로 И 믿습니다. я верю в то, что в момент, когда мы хватим за этот завет, то Бог будет нас использовать. 우리가 빛의 경제를 누리는 비밀이 뭘까요? А в чем же тайна, которая наслаждение экономикой света? 237 선교에 대한 관심을 갖는 겁니다. И нужно иметь интерес к 237 стране и миссионерству. 여러분 237 선교를 할 생각이 없다. 세계 선교에 관심이 없다. 그러면 하나님 우리를 축복할 이유도 없는 거예요. И если у нас нет интереса к оживотворению всего мира, то у Бога нет причины благословлять нас. 우리가 뭘 놓고 살다 갈 겁니까? И ради чего мы проживем эту жизнь? 물론 우리는 경제 활동을 합니다. И, конечно же, мы должны зарабатывать. 근데 하나님이 그렇게 경제를 주신 목적이 뭐겠냐라는 거예요. Но говорится, что в чем же цель? Почему же Бог нам дает деньги? 재산이 100억이 있는 사람, 1000억 있는 사람, 몇 조가 있는 사람이나 우리나 하루에 3끼 먹는 건 매한 가지예요. И говорится, что миллиардер, что мы обычные люди, которые живем, мы в 3 раза в день 자녀들을 питаемся. 위해서 쓸 수 있는 돈도 한계가 다 돼 있습니다. И есть ограничения ради наших детей 나머지 даже. 돈은 숫자에 불과한 거예요. А все остальные это все ради... 통장에서 나갔다 들어왔다 하는 숫자에 그 숫자밖에 없는 겁니다. А деньги это то, что приходит и уходит. 그래서 그건 사실 어떤 면에서 내 돈이라기보다는 내가 그냥 숫자를 보고 있는 거예요. И не говорится, что это не мои деньги, мы 내 просто... 통장에 100억 들어왔다 100억 나가고 100억 들어왔다 100억 나가보세요. 그건 숫자가 왔다 갔다 한 거예요. И попробуйте, если 100 миллионов пришло, 100 миллионов ушло, это все приходит и уходит. 실장 내가 쓰고 있는 것은 밥 3끼 먹는 거고 옷 몇 벌 사는 거고 차 몇 대 타고 다니는 게 다예요 사실은. А то, что я на самом деле трачу деньги только на питание, на езду. 우리가 경제를 무엇을 위해 쓸 것이냐라는 И 거예요. говорится, ради чего мы будем использовать свои финансы? 여러분 그게 진짜와 가짜를 잘 봐야 됩니다. И нужно увидеть настоящее от 자칫 잘못하면 ненастоящего. 통장의 숫자에 인생을 매여 살다가 가는 거예요. И если неправильно сделать, то люди проживут, имея свои деньги на счету. 통장의 숫자가 막 1000자리까지 쭉 있다가 죽으면 그 그대로 통장 숫자 자녀에게 주거나 싸움판으로 던지고 가는 거예요. Если человек будет всю жизнь держаться за один свой счет в банке, то он умрет, а деньги останутся. 안 그렇습니까? Разве это не так? 전에 우리 아버님이요. 그 통장에 보니까 막 몇백만 원, 몇천만 원 있어요. И раньше я видел, что у моего отца на счету было очень много денег. 근데 밖에 가면 밥을 안 사 드셔요. Но он, когда выходит гулять, то он 왜 не 안 드시냐 покупает 했더니 еду. 돈이 아까워서. Я спросил, почему же мой отец не покупает себе еду? Он сказал, что жалко ему 그럼 그 тратить. 돈은 숫자로만 있는 거예요. А деньги просто у него находятся как в числах. 진짜 안타깝더라고. И мне было жалко его.
그 통장 그대로 놓고 가셨어요. И он оставил свой счет так же, как он был, и ушел сам. 여러분 우리가 이 경제라고 하는 그 시스템 이걸 잘 보셔야 И мы 됩니다. должны очень хорошо увидеть систему, которая касается финансов. 주를 위하여 쓰는 것이 영원한 저축이 되는 거예요. Если мы будем ради Бога использовать свои финансы, то это станет накоплением в Царстве Небесном. 그래서 237 세계 선교를 놓고 우리의 모든 마음과 중심을 담으라. И говорится, что ради 237 и миссионерства мы должны всю свою душу возложить. 이사야 60장 3절에 뭐라고 되어 있습니까? А что даже говорит Исайя 63? 나라들은 내 빛으로 왕들은 비치는 내 광명으로 나오리라. И от Исайя 60 глава в 3 стихе говорится. 여러분 우리가 일어나 빛을 발하기만 하면요 전 세계 왕들이 전 세계 나라들이 그 빛을 향해 온다는 거예요. Говорится, что если мы восстанем и будем светить светом, то весь народ, они будут под этим светом и придут. 전 세계를 살리는 비밀이 말씀 속에 있습니다. И есть тайна 복음 속에 оживотворения 있어요. всего мира, только находится внутри слова и внутри Евангелия. 그래서 마태복음 28장 19절에 이런 말씀이 있습니다. И поэтому даже от Матфея 28:19 говорится так. 너희는 가서 모든 민족을 제자로 삼아 아버지와 아들과 성령의 이름으로 세례를 베풀라. Итак, идите и научите все народы, крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа. 모든 민족을 제자로 삼으라. И нужно научить все народы. 여러분, 저는 우리가 여러 나라를 선교하고 있다는 것 자체가 얼마나 감사한지 몰라요. Я не знаю, насколько же я благодарен за то, что мы сможем сейчас миссионерствовать очень несколько 우리가 стран. 많은 헌신을 하기 때문이 아니라 우리의 마음속에 기도 제목을 담고 있기 때문에 감사해요. Я благодарен не потому, что мы сможем много им помочь, а потому, что мы можем за них молиться. 저는 지금 미얀마가 다른 사람들은 미얀마 하면 굉장히 막연할지 몰라도 저는 굉장히 구체적입니다. И сейчас, когда вспоминаю о стране Мьянма, ради меня это очень важная страна. 지금 캄피 목사님이 미얀마에 살고 있고요. И сейчас пастор Кампи, он проживает в Мьянме. 매달마다 그 소식을 보내오잖아요. И каждый месяц он отправляет 미얀마가 письмо 진행되고 있는 이야기들. и рассказывает, что сейчас там происходит. 그냥 우리는 뉴스상의 미얀마를 보는 게 아니라 구체적으로 지금 하나님이 역사하는 미얀마를 우리는 보고 있는 И 거예요. мы не только по новостям, по телевизору смотрим о Мьянме, а мы смотрим настоящую. 전 옛날에 몽고 하면 그냥 말 타고 다니는 나라인 줄 알았어요. Я думал, что раньше, если Монголия, то я думал, что там все на лошадях ездят. 그냥 우유나 짜먹고 그런 나라인 줄 알았어요. Я думал, что они и питаются молоком только. 그리고 뭐 들판에다 화장실이 있대더라. 뭐 그러면 그게 몽고 다인 줄 알았어요. И я думал, что это пустая страна, земля зеленая, травами. 몽고에 에그자야 자매가 가 있으니까요. 다릅니다. А вот если у нас там наши верующие христиане находятся, и я уже 기도가 다르고 по-другому 관심이 думаю. 달라져요. И моя тема молитвы изменилась, и даже мой интерес изменился. 지금 파키스탄 어제도 영상으로 했지만 계속 그분들 만나고 거기 포럼 들으니까 파키스탄이 달라요 지금. И даже и Пакистан сейчас это для меня другая страна. 좀 있으면 또 인도도 또 만날 것 같은데 또 다릅니다 사실은. Я, наверное, скоро еще и с Индией встречусь, наверное, это тоже будет другим. 인도 사람들 다 거기 무슨 뭐 겐디스강 가가지고서 목욕하고 죽는 사람만 있는 것 같지만 아닙니다. 전도하는 사람들이 그 안에 있어요. Вроде бы кажется, что в Индии все занимаются идолопоклонством, но есть среди них те люди, которые слушают Слово. 다릅니다 벌써. 그 우리가 선교하고 있다는 것 자체는 우리의 관심과 생각이 달라요. И то, что мы сейчас миссионерствуем такие страны, которые я сказал, это другое. 하나님은 그 일을 위하여 우리를 부르신 줄로 믿습니다. Я верю в то, что Бог призвал нас ради этого дела. 그래서 주님이 우리에게 이런 마지막 부탁을 했어요. И поэтому Господь нам дал последнее свое 사도행전 желание. 1장 8절에요. Это Деяние 1:8. 오직 성령이 너에게 임하시며. Но вы примете силу, когда сойдет на вас Дух Святый. 그게 무슨 얘기입니까? И о чем это говорится? 하나님이 너와 함께 한다면 Говорится, что если Бог прибудет вместе с тобой, 내가 땅끝까지 이르러 복음의 증인의 삶을 살다 가야지 않겠냐. и ты же должен прожить до конца, до края земли, быть стать свидетелем мне. 여러분 생각해 보세요. 내가 그저 밥 3끼나 먹고 가는 인생을 그것만 살다 간다. 사실은 나중에 나이 먹으면 되게 허무해질 겁니다. И попробуйте, насколько будет скучная жизнь, если вы будете в день только трижды питаться и так проживете всю свою 내 жизнь. 가슴 속에 선교 현장이 있다면 그 자체만으로도 우리는 이미 축복이에요. И если внутри меня есть желание миссионерствовать, это уже есть благословение. 우리는 북한이 막연하지 않습니다. И Северная Корея, она имеет для нас большую разницу. 전에는 북한 하면 아이고 다 어떻게 저런 인간들이 있나. 지금은 달라요 마음이. И раньше, когда я вспоминала Северную Корею, я думала, почему же там люди такие, а сейчас у меня другое сердце. 그 살고 있는 그 주민들 우리 같은 동포에 대해서 마음이 다릅니다. И сейчас у меня другое сердце относительно к ним, потому что мы один народ. 그게 선교하고 있다는 뜻이 아닙니까? И это же обозначает то, что мы сейчас миссионерствуем. 어쩌면요, 저기 그 남미에 있는 그 사람들을 생각하는 것보다요, 북한 사람을 생각하는 게 더 멀 수도 있어요. И в какой-то степени, чем Северная Корея, для нас беженцы могут казаться еще далеко от нас. 선교하지 않으면 그렇게 되는 겁니다. Если не будем миссионерствовать, то так получится. 그렇죠?
형제도 안 만나면 남처럼 돼버리잖아요. И если мы не будем встречаться со своими братьями, мы станем чужими для друг друга. 언약을 잡고 기도 속에 있어야 됩니다. И вы должны входить за завет и находиться всегда внутри молитвы. 오늘 오후에 또 블라디보스토크 선교사님 와서 포럼할 건데요. 다릅니다. И сегодня на второе служение придет миссионер из Владивостока и будет нам давать слово. 러시아가 멀리 있는 게 아니에요. И Россия — это недалекая страна. 제가 카자흐스탄에서 늘 기도하는 이유가 뭐겠습니까? И почему же мы сейчас всегда молимся за Казахстан? 제가 옛날에 카자흐스탄 뭐 어디 있는지 알긴 했나요? И разве вы когда-то знали, где вообще находится 사실 관심도 Казахстан? 없었습니다. И по правде даже интереса не было. 내 밥 먹고 살기도 바쁜데 뭔 다른 나라 걱정하겠어요. И мы заняты своей жизнью, зачем нам нужно было переживать за другие страны? 카자흐스탄 선교사님 만나고 현장을 가보고 렘넌트를 만나면서 달라진 거죠. И я узнала про Казахстан с миссионерством, и там уже с ремнантами, и уже моя молитва 저는 이 изменилась. 자체가 우리에겐 축복이다. И я думаю, что это есть благословение. 이게 하나님의 소원이고요. И это Божье желание. 이게 237을 향한 하나님의 절대 계획인 줄 믿습니다. И я верю в то, что это абсолютный Божий план в сторону оживотворения 237 стран. 하나님의 마음을 시원케 한다는 건 뭐겠어요? А что такое, что делать хорошее ради 우리가 Бога? 뭔가 많이 한다고 한 겁니까? Разве это то, что мы должны что-то действиями много делать? 하나님의 마음과 소통되면 돼요. Нет, а нужно быть взаимопонимание вместе с Богом. 자, 말씀을 맺습니다. Я дам заключение. 우리 인생에 남길 인생 작품을 우리는 생각해 봐야 И 돼요. мы должны подумать о том произведении нашей жизни, которое мы должны оставить. 여러분, 지혜로운 자는 자기의 인생의 시간을 계수한다고 그랬거든요. Говорится, что мудрый человек, он считает свою жизнь. 저는 제 인생을 계수해 보면요, 때로는 좀 충격받아요. И если я считаю свою жизнь, бывает иногда я получаю шок. 나는 늘 내 나이가 한 30대, 40대인 줄 알았는데 오늘 보면 60이 다 된 거예요. Я думаю, что мне также 30 и 40 лет, но в один день мне уже 60 лет. 아, 내 인생을 계수해야 되겠구나. Я подумал, что мне нужно всегда ставить 내가 планы на свою жизнь. 무엇을 남기고 갈 것인가를 생각해 봐야 되겠구나. И нужно подумать о том, что я за собой оставлю. 내가요, 금방 전도서에 나오는 그대로요, 금방 나는 걷기도 힘들 나이가 될 수도 있어요. И бывает, что, как в Библии говорится, что придет такой возраст, что мне будет тяжело даже ходить. 저는 그 전도서 나온 중에 가장 인상적인 게 뭐냐면 메뚜기도 짐이 될 때가 있다 그런 얘기 참 충격적이더라고요. И есть в Библии такое писание, что даже бывает, что саранча может для нас казаться очень тяжелой. 아니, 이게 메뚜기가 내 어깨에 앉았는데 그게 무거워가지고 일어나지 못할 나이가 될 수 있다는 И 거예요. говорится, что придет такой возраст, то, что когда саранча сядет на плечо, то нам станет тяжело. 자, 그렇다면 그런 날이 오기 전에 내가 뭔가 인생에 남길 게 있어야 된다는 И 거죠. говорится, что до такого возраста мне нужно за собой что-то оставить. 237 살릴 교회 작품을 남기다 가야 되겠다 이런 생각하게 됩니다. И я также думаю, что нам оставить такое произведение – это церковь. 이게 홀리 메이슨의 응답입니다. И это ответ святого масона. 거룩한 교회를 남기자. И нужно оставить святую церковь. 그래서 골로새서 1장 24절 25절에 바울은 이렇게 얘기합니다. И даже от Колоссянам 1 глава с 24 по 25 стих Павел 내 говорит так. 인생에 남은 날이 있다면 나는 그리스도의 교회를 위하여 난 헌신하다 갈 것이다. Говорит, если в моей жизни останется еще жизни, то я буду служить ради церкви. 내가 교회의 일꾼이기 때문에 나의 직분을 따라 하나님의 말씀을 난 이루다 갈 것이다. И он сказал, что так как у меня есть свое предназначение, поэтому я буду служить ради Божьей славы. 너무 멋지지 않습니까? Разве это очень хорошее 자신의 인생의 сказательство? 작품을 교회를 남기다 가는 것으로 하겠다라는 거예요. Говорится, он исповедует так, что он ради Бога будет служить и оставить за собой произведение. 아파트 남기면 아파트 오래 안 남습니다. Если мы оставим за собой квартиру, то эта квартира не будет вечной. 내가 떠나면 그 아파트 주인 누가 될지 몰라요. И если я уйду, то никто не знает, кто станет следующим хозяином. 그냥 아파트 값도 잘 오르는데 금방 팔립니다. И даже на квартире цены всегда вырастают. 거룩한 교회를 남겨라. Говорится, что нужно оставить святую церковь. 두 번째는요, 비밀 결사됩니다. И во-вторых, это тайна отряда. 전도 운동의 시스템, 지속되는 전도 시스템을 남기고 И 가자. нужно оставить такую систему проповедования, которая будет всегда иметь продолжительность. 디모데후서 4장 2절에 이런 말씀이 있어요. А 2 Тимофеям 4:2 есть такое 너는 слово. 말씀을 전파하라. 때를 얻든지 못 얻든지 거기에 헌신하라. Говорится, что проповедуя слово, настой вовремя и не вовремя. 로마서 16장의 사람들을 우리가 떠올려 봅시다. И давайте мы подумаем о людей Римляна 16 главы. 100년의 응답과 1000년의 응답을 남겼던 전도자들의 삶. И это жизнь тех благовестников, которые оставили столетний ответ и 무너지지 않는 тысячелетний 전도 ответ. 시스템을 남기고 한 사람들. И те люди, которые оставили ту систему, которая никогда не разрушится. 그래서 저는 우리 교회가 이러한 전도 운동의 시스템을 남기는 작품을 남기는 여러분 되기를 바랍니다. Я желаю, чтобы наша церковь также стала такой церковью, которая оставит на вечное произведение за собой.
영원히 남는 것은 구원받은 영혼밖에 없어요. А то, что остается навечно, это спасение. 세 번째는 렘넌트 미니스트리입니다. А в-третьих, это министерство ремнантов. 지속할 렘넌트 제자를 남기는 거예요. И нужно оставить такого ремнанта, который будет всегда продолжать. 자, 이거는 좀 간절한 것 같아요. И это самое важное. 제 나이가 있어서 그런지 말도 빨리빨리 그 다음 후계자에 대한 생각 늘 하게 됩니다. И так как у меня я уже в преклонном возрасте, поэтому я думаю, кто после меня придет. 미래 우리 교회의 중직자들을 생각 안 할 수 없어요. И я не могу не подумать даже о наших старших церковных работников в 우리 будущем. 렘넌트 이렇게 보면은 저 녀석을 장로로 세워야 할 텐데 앞으로 뭐 이런 생각합니다. И я смотрю на ремнанта и думаю, этого ребенка нужно же поставить пресвитером в будущем. 제가요 딱 생각해 25때까지 딱 언약이 분명하면 그때 장로로 좀 세울까 이런 생각도 해요. Я иногда думаю, что если будет доступит 25 лет, если у него будет четкий завет, то, может быть, его уже пресвитером сделать. 미래를 놓고요 예비 장로를 세우고 싶다 이런 생각이 들어요. И я думаю, что ради будущего я хочу поставить пресвитера, который станет в будущем пресвитером. 지속할 렘넌트 제자가 나와야 됩니다. И нужен выйти такой ремнант, который будет всегда продолжать эту систему. 그냥 렘넌트를 볼 때 마음이 든든해야 돼요. И когда мы будем смотреть на своих ремнантов, мы должны всегда гордиться. 그저 물가에 내놓는 것 같이 언제 어떻게 될지 모르는 불안감이 있으면 진짜 이거 불행한 거예요. И нельзя, смотря на таких ремнантов, всегда переживать, что завтра с ними будет. 저 녀석이 신앙생활이나 할까 나중에 우리 곁을 떠나면 완전히 그냥 신앙이고 뭐고 다 버리면 어떻게 될까? 그런 걱정을 한다면 우리는 이미 후대에 실패한 거예요. Если мы будем думать и переживать, смотря на кем же они станут в будущем, то значит мы уже проиграли. 전 저희 인생을 놓고 볼 때 그런 제자를 못 남겼다 그러면 저는 저희 인생이 실패했다고 봅니다. Я думаю, если в своей жизни я не оставлю нормального ремнанта, то я думаю, что я проиграл в своей жизни. 이거를 좀 이해하는 렘넌트가 나왔으면 하는 거예요. Я думаю, чтобы вышел бы тот ремнант, который бы понял это. 오늘 아침에도 내가 그 얘기 했어요. 참 이 통찰력 있는 렘넌트가 나왔으면 좋겠다. И я утром тоже говорил, что лучше, чтобы был такой ремнант, который будет управлять. 예배가 얼마나 중요한지 우리가요 봐요. 통찰력 있는 아이와 없는 아이 차이가 굉장히 커요. И очень важный возраст у них. 야, 예배를 드려라. 예배 집중해라. 이 얘기하면요. 통찰력 있는 아이는 아, 저게 무슨 뜻인가? 그거를 깊이 생각하는 애가 통찰력 있는 아이. И когда мы говорим ремнанту, приходи и слушай слово, то если он поймет, это ремнант, который имеет свое. 통찰력 없는 아이는 이렇게 얘기합니다. А если ремнант, который не имеет за собой ничего, 아, 또 피곤하게 하시네. он будет говорить, что зачем мне это 야, дают, говорят. 헌금을 해야 된다. И нужно приносить жертву 통찰력 있는 десятину. 아이는 야, 이 헌금이 갖는 의미가 뭐지? 이거를 생각하거든요. И ремнант, который знает причину, он будет говорить, 이 ради этого я 근원적 должен. 통찰력이 없는 애는 뭐라는 줄 알아요? 아유, 돈 또 강조하시네. 이러거든요. А если не будет основного знания, то ремнант будет, зачем мне давать десятину? 여러분, 이게 통찰력이란 거 뭐냐면 근원을 여러 가지를 이해하는 거예요. А то, что иметь за собой какое-то знание, это обозначает то, что понимать. 통찰력 없는 애한테 그러면 설명을 해서 알게 하면 어떻게 되냐고 할 수 있지 않겠냐? 아닙니다, 그건. А что будет, если ремнант, который не понимает, сколько бы ему ни говорили, он не сможет 만약에 понять? 설명을 계속 해보세요. А попробуйте объяснять ему всегда. 예배를 드리고 교회를 위해서 헌신해야 되고 이 얘기를 계속해서 설명을 하면 어떻게 될까요? А что будет, если вы будете всегда ему говорить? 통찰력 없는 애들이 이럽니다. 아, 진짜 너무 목사님도 좀 집요하네 이럽니다. И ремнанты, которые не понимают важность этого слова, они будут говорить, зачем пастор всегда нам об этом 그 아이를 говорит? 내가 막 밥을 사주면 설득한다? 어떻게 될까요? А что будет, если мы будем его уговаривать? 야, 밥까지 사가면서 진짜 집착하네 이럽니다. Они скажут, что вот пастор надоел, даже еду покупает 근데 уже. 내가 한마디 딱 했는데 알아듣는 애가 있어요. Но есть ремнант, который с одного раза 아, поймет. 이게 무슨 말이구나 알아듣는. И поймет, что же пастор имел в 밥은 виду. 그런 아이를 사는 거예요. И нужно покупать еду таким 그 ремнантом. 아이는 딱 밥 먹고 나서 이런 얘기합니다. И после того, как они поели, они скажут так. 말씀으로 내가 너무 감사한데 밥까지 사주시는 게 너무 고맙다 이럽니다. Благодарю пастора за то, что не только за слово, а за то, что вы еще нас 밥 사주는데 покормили. 한쪽은요, 그게 상처가 되는 아이가 있고요. И есть ремнант, который это смотрит для него раной. 밥 사주기에 잊을 수 없는 감사로 남는 아이가 있어요. А есть ремнант, который сможет всю жизнь благодарностью 밥 사면서 остаться. 밥값을 좀 해야 되는데 잘못하면 밥값을 못 합니다. И они даже сами не смогут за свой счет 이 оплатить. 통찰력이라는 건 뭐냐면 근원을 보는 눈이거든요. И то, что иметь за собой какие-то знания, это то, что у него есть 이건 глаза, 설명해서 되는 건 зрение. 아닙니다. И это невозможно объяснить просто словами. 그냥 알아듣는 겁니다. Он должен сам понять. 여러분, 다윗에게 내가 왕이 될 것이다. 이 말을 한마디만 하고 간 거예요. И Бог сказал один раз Давиду, что ты станешь царем. 다윗은 통찰력을 가지고 알아본 거예요. 아, 이게 무슨 말이다. И Давид с одного раза понял. 아, 여러분 사무엘에게 한나가 한마디 했어요. И даже Анна сказала Самуилу одно слово, 나시린이 필요하다. что нужен благовестник. 사무엘은 그 말을 알아들었어요. И Самуил он сразу понял. 못 알아듣는 아들 같으면 뭐라 했을까요? А что было, если был сын, который не понимал? 아, 부담 주네 우리 엄마.
А он бы говорил, зачем мама мне такие трудности дает? 사무엘 선지자 와가지고 나한테 뭐라고 저런 얘기를 해 힘들어 죽겠는데 나는 내 하고 싶은 게 많은데 뭘 왕인데라. 이게요 통찰력 없는 사람은 짐으로 받아들여요. Если бы было наоборот, Давид бы сказал, зачем мне приходит пророк Самуил и говорит мне такое? 여러분 렘넌트를 어떻게 키울 거냐 하는 거예요. И говорится, как мы будем выращивать ремнантов? 여러분 진짜 이게 통찰력 있는 렘넌트를 찾아내야 돼요. И нужно найти таких ремнантов, которые с одного раза все поймут. 근원의 의미를 이해하는 아이를 찾아내야 돼요. И нужно найти тех ребят, которые поймут основное. 여러분 뭐 이렇게 맡겼을 때도 통찰력 있는 사람은 내 나이가 있고 내가 이때가 하나님께 헌신할 수 있는 기회구나 이렇게 생각하면 통찰력 있는 사람은. И даже человек, даже взрослый, который уже в возрасте, он должен понимать. 통찰력 없는 사람은 뭐라고 하는지 아세요? А что говорят люди, которые с одного раза поймут? 나를 이용해 먹으려고 하는구나 이럽니다. А те, которые не понимают, говорят, что этот человек хочет меня использовать. 똑같은 이야기를 완전히 다르게 해서. И человек, который не сможет реагировать сразу, он будет наоборот это все думать. 그러니까요, 이 말하기가 정말 어려운 거예요. И поэтому то, что Иисус, слова, которые мы говорим, это 그래서 тяжелые 제자는 слова. 설득하는 게 아니라는 걸 알겠어요. И говорится, что ученик, его не нужно переубеждать. 알아듣는 사람이 있는 거예요. И человек, который понимает, только он верит. 그래야 전도자의 마음이 시원해지는 거예요. И только так благовестник может быть 그래서 спокоен. 바울이 디모데에게 내가 네 눈물을 알겠다 그러잖아요. И поэтому Павел говорит своему ученику Тимофею то, что я знаю твои 내가 이 слезы. 시대를 향한 네 안타까움이 있구나. И Павел говорит Тимофею, что у тебя есть то, что ты смотрел в эту эпоху с жалью. 말이 많을 필요가 없는 겁니다. И не нужно много слов. 그냥 알아듣는 거예요. Просто нужно понять. 그런 제자가 우리는 필요한 겁니다. И нам также необходим такой ученик. 저는 우리 렘넌트들 가운데 그런 아이들이 나타나기를 바라고 또 나타나고 있다고 봅니다. И я думаю, то, что из нашей ремнанты должны выйти такие ремнанты, я думаю, что и они сейчас выходят. 자, 그래서 우리는 그 아이들에게 영적인 병사처럼, 영적인 선수처럼, 영적인 농부로 키워야 할 줄 믿습니다. Я верю, что мы будем выращивать наших ремнантов как духовную армию, и как духовные спортсмены, и как духовные 이게 земледельцы. 237을 향한 하나님의 계획이에요. И это абсолютно Божий план в сторону нашего творения 237 오늘 стран. 이 축복을 우리가 누리고 전하고 체험하는 여러분 되기를 주의 이름으로 И 축원합니다. мне желаю, чтобы сегодня вы наслаждались этим благословением. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 오늘 또 이 말씀을 통해서 하나님의 놀라운 비밀을 알게 하시니 И 감사합니다. благодарим Тебя, что через сегодняшнее слово Ты дал нам познать Божию тайну. 이 말씀 붙잡고 세계복음화하는 주역의 응답을 누리게 하옵소서. И дай нам, ухватившись за это сегодняшнее слово, стать героями 237 стран. 237을 향한 하나님의 계획이 나의 인생의 소원으로 붙잡게 나가게 И 하옵소서. дай нам, чтобы Божье желание стало моей желанием. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь.